Здравствуйте, Надя Матигарь. Да, Галочка, твоя мать тоже. Со вчерашнего дня. Да что поделаешь, свадебку отгуляли, господи. Ну как ты его Игоречика захомутала, Галя? Он же еще совсем дитек. Ему же только 35 годов. А ты на него как вчера на свадьбе глядела, бесстыжая. Да ты ж как кот насала на него глядела. Ты ж так на него глядела, что я всю ночь не спала. За сыночка своего переживала. Галя, Галя, скажи матери честно, как у Игоря первобрачная ночь прошла? Сыночек мой живой! Я помню, что его отец после нашей первой брачной ночи неделю заикался. Я и переживаю, это, господи, да как же ж там Игоречек, сыночек мой, кровиночка моя, как же ж он там без мамки-то, а? Ты его там не с краю положила, лохудра, накрыла после всего. Что я тебе хочу сказать, Галя? Пылюку по утрам вытирай, поняла? Вот так, перезвоню, проверю. Прошло 10 лет. Ну, здравствуй, Галочка. Пылюку с утра вытирала. Хоть к этому я тебе лохудру приучила. Давай докладывай, как сыночек, чем там занимается. Как он там без мамки, а? Спит? А что такого, мальчик устал. Когда он лег? 2 дня назад. А как там внучок мой, а, Галя, как там? Андрюсик, тюлютюсик, зюзюленька моя сладенькая. Чем он там занимается, бандит? Ой, наша порода. Галя, а кто там все время чихает, а? Это что, сынок во сне чихает или внучок? Нет, а кто чихает, Галя? Ты, что ли, чихаешь? А что ты чихаешь? А, простыла, ну хорошо. Говорю, в разные стороны не чихай. Внучок, сынок рядом, что ты чихаешь? Ой, вот наказание на нашу голову свалилось. Господи, откуда ты взялось? Счастье такое. Да вот интересно получилось, Галя, до сих пор не могу сложить 2 и 3. Как это так вот вышло, а? Глянь, свадьбу в декабре сыграли, а внучок уже в марте народился. А какой такой науки? Да не надо сюда Игорька впутывать, Игорек. Игорек в этих делах дитё. Он и был дитём, остался дитём. С тебя весь спрос, бесстыжая. А что я, глянь? О, а что ты мне можешь сказать? О, ты посмотри. А что я? Мы свадьбу сыграли когда? С Василием. В августе. А так Игорек в сентябре народился. Вот так любила, не то, что некогда. Все, пылюку вытирай, умная очень. Перезвоню, проверю. Прошло много-много лет. Галочка, здравствуй! Здравствуй! Пылюку с утра вытирала! А, да я знаю, что ты всегда тут. Не-не, Галя, не за этим звоню, Галя. Хочу узнать, может, ты знаешь, Галя.
А я пылюку вытирала. Да дырка в голове, Галя. Ничего не помню. А, вот позвонила тебе. А что я тебе позвонила, Галя? А? Так я забыла, не знаю, Галя. Может, ты знаешь, а что я звоню? А, про свадьбу поговорить. Правильно, дочь, да кажешь, не поговорить, такую свадьбу вчера сыграли. Внучеку Андрюсику, тюлютюсику, зюзюсику. Галя, какая ты молодец, какая свадьба богатая была, Галя. Да я всю свадьбу плакала, глядела на внучка-то, плакала все время. Не-не, покушала, Галя, покушала. Я прям плакала и кушала. Очки свои в винегрете потерял. Да не, не нашла, кто-то сожрал. Да черт с ними с очками, Галя. Я без них все разглядела. Там, где глазами не доглядела, Галя, я все руками прошопала. Да девочку так с нее начала. Прям с головы до ног 4 раза. Да что там шупали, Галя, ты ж видала. Да, да, квелая, квелая. Не, не пара, Андрюсик, совсем не пара. Да, да, лохудра, лохудрой! Не то, что ты, доченька! Ты королева была! Я всю жизнь за тебе Богу молила! Что Игорёк супротив тебе, Галя? Что вы, Игорёк? Плешивый, ленивый паразит! Он всю жизнь за тобою проспал, кабаняк! Кстати, Галя, свинина на рынке подорожала. А я про что говорю? А, про Андрюсика, Галя. Так ты звонила ему с утра, а? Ну, в их же сегодня брачная ночь была. Так а что ж ты мне ничего не рассказываешь? Блин, самое интересное, на мне ничего не рассказываешь. Галя, ну ты что? Ты с той лохудрой ты поговорила? Учила ее пылюку вытирать. Послала? Да ты чё? О, ты посмотри, какой. А куда она тебе послала? У, ты, глядь, далеко пульнула. Не реви, не реви. Ты меня сколько раз туда посылала? Теперь не грех и самой разочек туда смотаться. Да, доча, вот так. Прибегишь, а там уже я. Проходи рядом, садись. Вместе будем лохудру поджидать. Потому что, доча, когда вместе, это хорошо. Доча, когда вместе, это даже мне, свекрухи, нравится.